Красный Лиман был оккупирован террористами на протяжении почти двух месяцев. Несмотря на освобождение в июне прошлого года, многие жители города не на камеру говорят о сепаратистских взглядах своих земляков. Сегодня здесь ждут выборов, хотя есть мнение, что голосовать в Красном Лимане все-таки рановато. Лучше, если бы они не состоялись, а произошла сначала десепаратизация, э, произошел... Определенный процесс, который бы отстранил от выборов откровенных сепаратистов, которые организовывали псевдореферендум на нашей территории, которые участвовали в комиссиях этого псевдореферендума, э, агитировали э, против Украины, клеветали на Украину и так далее. С 1994 года Лиманом бессменно руководит Леонид Перебейнос. Информация о нем находится в базе данных сайта Миротворец. В депутаты он идет от партии «Наш край». По словам активистов, перебинос влияет на некоторых участников избирательной гонки. Мэр Красного Лимана Перебинос, он все эти политические структуры контролирует. Андреев, то есть Батькивщина, под контролем. Солидарность Воскобойникова тоже под контролем, потому что весь бизнес, он так или иначе в какой-то степени ассоциирован со структурами мэра. Дальше допустим та же аграрная партия та же новодержава – держава это осколки коммунистов они все все абсолютно полностью контролируются а эксперты говорят о конфронтации между бывшими соратниками властью и оппозиционным блоком оппозиционный блок который бывшие представляют бывшие регионалов в своем большинстве уже открыто вошел в конфронтацию с действующим главой Прибейносом. Это заметно в том, что некоторые главы железнодорожных предприятий, которые раньше, скажем так, Выступали за перебиноса, за действующую власть, сегодня открыто голосуют против него. Местные активисты ждут фальсификаций. По их мнению, подтасовкам, среди прочего, способствует изменение схемы избирательных участков. Даже в милицию обращались. Я спрашиваю, какая причина объединения? Почему вы два округа самых больших объединяете? Для чего это? Для фальсификации? Для чего тогда создавались эти округа? но а, ответа нету. Я не, неоднократный участник избирательного процесса, была депутатом городского совета. Я знаю, как это делается. В то же время, по словам членов избиркома, предвыборный процесс пока идет без нарушений. А избирательные участки, наоборот, разделили. Щоб і збіжати фальсифікацій, дільниця номер 141-098. Загальна кількість виборців на ній більше, сягає більше двох тисяч. Для цього ми дільницю поділили на два округи для того, щоб на одному округі, окрузі було приблизна кількість виборців. Ну приблизно тисячі при теперішній розбивці на округа фальсифікація практично зведена на «нет». Город разбит на м, м, дельницы, на которых сконцентрировано теперь меньшее количество людей. И, естественно, фальсификация, она просто невозможна. Сбудутся ли опасения активистов, узнаем уже через неделю. Но для жителей города главное ⁇ это мир на их родной земле. Мы настроены на лучшее, на мир, на развитие, на процветание. Нам лишь бы был мир. Вчерашнее ну, як как би бы сказати, не враги, а сепаратисты, що держали, ставили флаг у нас на Гарлісполкомі, потом ходили за такими вот сепаратистами на блокпостах і все. Сьогодні вони лізуть у депутати, сьогодні вони лізуть у члени комісії, вони всі тут. Де наша служба безпеки? Сергій Горбатенко для Донбас Радіо Свобода.